30 марта 2018 год. Зима затянулась. Что здесь на заливе Балтийского моря творится, непонятно. Что это за красное пятно ледяное? Откуда оно взялось? Каким образом? Если подойти ближе, посмотреть, откуда вообще. Да это какая-то ржавчина непонятная. Аккуратно, Ириш. Вот прямо из-под этого корня как будто течет что-то этого цвета. Цвета крови. Или что ты думаешь, это канализация, что ли, прорвала тут где-то мимо? И в море все это сваливает.